Николаевская область, район, село Малеевка. Ребенок гвоздь Вадим Александрович. Мы заболели 6-летнего возраста, а нам диагноз поставили 12 лет. Было нам. Диагноз комбинированной двигательной вокальной тики, ну это синдром Деля Туретта. Это гиперкинез. Вот Эйка, Ака, вот такие вот. Ну, 6 лет он был, как показывалось там поморгать глазами, по... так вроде бы до врача обращались, нам сказали, что это привычка детская, она пройдет все с годами. Но дело в том, что уже запустили и 12 лет поставили диагноз нам такой. Дали нам инвалидность, заболевание не, вылеч... не вылечивается, это погибли на ну, нервные клетки. И вот и... чисто случайно узнали в океане, прошли первый курс. Если мы круглый год кричали вот так икали, акали, ну, и... на временно она немножко прекращалась, но все равно 100% не уходило. То в этом году пропил первый курс, у нас было обострение, конечно, мы пролежали дома, потому что крики были с утра до ночи. Только когда спал, он тогда был, ну, было спокойно это все. После месяца обострения пошло моментальное улучшение. И вот апрель, май, июнь, июль, четыре месяца у нас вообще ребенок здоровый, ни, ни, ни двигательный, не ни подпрыгивал, он ничего. Даже в этом году съездили за 4 года раз на море, потому что никто не обращал внимания, потому что так идет, кричит, и все не обращают внимания, так и советует то к бабушке, то к дедушке обратиться вот так. А теперь просто, что у нас осень, и у нас это заболевание просто обостряется, весна-осень. Вот только, только началось, мы сразу взяли второй курс и надеемся на улучшение, потому что 4 месяца, это для нас это прогресс, что это за 4 года у нас такое первое, что 4 года мы про, про, проходили без этих криков, без ничего. Ребенок здоровый. Ну, мы надеемся, что это мы только на вакцина надеемся.